креветочки, осьминоги, краб волосатик от Камчатки 1950, креветка батан. Вот вкусная вот такая вот северная сладкая. Сахалинская, это вот Владивостокская местная. Гребешок за полкило 1750 лёха. И вот мясо краба. 2500 камчатский. Вот крупный камчатский 7,5, 8,5 тысяч лишний. Красивейший. Подарочный 2500 за килограмм, уже вареный готовый. Лишний средний, мелкие, крупные. Вот крупные 3500 рублей. И курочка вот за 250 грамм